А вот это как раз у Эрика Табарли вот была его любовь, единственная любовь, Пендюк, лодка. У него в семье папа владел лодкой, длиннокилевая, классическая, как мы любим. И вот папа решил ее продать, ну почему, не знаю, из-за денег. И вот маленький Эрик пришел к папе и сказал: папа, давай я буду работать, я буду денежки отдавать тебе потихонечку, не продавай лодку. И папа сказал: ладно, хорошо. И лодку убрали. Потому что когда уже седой был, папа уже даже умер, Эрик пришел в ангар, открыл и восстановил Пендюк. Но все те лодки, на которых он совершал кругосветки, и алюминиевые катамараны, и пятимачтовые лодки, на которых он ходил один, они назывались Пендюк 1, Пендюк 2, Пендюк 3, Пендюк 4.